Так, что мы имеем? У нас РТшка 1200 июль 7 года. Разобрали по причине стука в коробке. Мотор, в принципе, работает ровно. В чем была причина, точнее симптомы? Заводишь, сразу появлялся какой-то странный стук. В районе коробки выжимая сцепление, стук пропадает. Значит, отпускаешь сцепление плавно, стук потихоньку появляется, потом пропадает, опять появляется. Если резче бросить сцепление на нейтральной, соответственно, передаче, на холостых оборотах, либо газануть, немножко набрать обороты мотора и сбросить, то стук опять возникал именно вот в районе коробки передач. Вот, ну, зная известную проблему входного вала этих моделей, ребята мне умные подсказали, что коробка у меня уже должна быть второго поколения на этот год, но, как видите, вал имеет еще первое поколение. Нету здесь уже открытый демпфер, стоит отдельная пружина. И в этом поколении еще возможно, имеется возможность приобрести все по отдельности. В следующих коробках валы выходной, промежуточный и первичный уже продаются все в сборе. Варианта купить раздельно нет. Ну что показало вскрытие нам? По сальники, конечно, все под замену, хотя по мягкости, вот на ощупь и по состоянию они все в идеале. Коробка нигде не бежала, ничего не мокло. Ничего, никаких не было, в принципе, вообще вопросов. Вот, пробег у мотоцикла 54, по-моему, тысячи. Мотор работает очень тихо, ровно. Дросселя, не знаю, не очень грязные. Все это помоется, отсинхронизируется и в порядок приведем. Замена будет свечей, замена всех жидкостей. Обслужим, тут какая-то деготь какой-то. Цилиндр сцепления промоем, новую смазочку заложим. Но это отдельно ролики будут. Вот, что у нас по коробке. Значит, копирный вал абсолютно без износа. Есть вот только следы движения от вилок направляющих. Никаких вопросов нет. Все, в принципе, в прекрасном состоянии. Вилочки на этом пробеге имеют очень такое достойное еще напыление есть. Даже вот на свет, если видно, очень легкое. Только вот где вот следы. Собственно, износа практически никакого нет. На этом пробеге все находится вообще в идеальном состоянии коробка. Все шестерни в прекрасном состоянии. Подшипники имеют очень легкий люфт. Это температурный зазор. Все с ними в целом в порядке на двух валах. На первичном валу, значит, какие были проведены вообще варианты стуков, разборов, много информации тоже пересмотрели. У Миши с Боксер Клаба видео было. Вот как бы опыт большой, человек грамотный. Тоже в свое время разбирал он варианты, но у него вал оказался другого исполнения, уже второго поколения. То есть по РСД зазор на первичный ход вала. То есть первая ступень демпфера, которая мягкая пружинка вот здесь находится под стаканом, вот под этим. Тоже были варианты, что она могла сломаться, но я не стал вскрывать. Проверили зазор. Зазор должен быть 0,40-0,60, но он здесь проверяется. Вот. А мы в целом проверили его вот в этом месте на сжатой пружине, и зазор в норме. То есть
в принципе, все соответствует. Этой пружине, я думаю, абсолютно ничего не будет за это время. То есть никаких таких глобальных люфтов, болтаний здесь ничего нет. Подшипники были, конечно, разбиты. Достаточно серьезно. Люфт у подшипников, биение и в ту, и в другую сторону. Вот этот задний подшипник был разбит меньше. Соответственно, это уже стоит новый, мы напрессовали. Подшипники куплены такие же, как в оригинале, НСК у официальных представителей. Вот. Шлицы на этом пробеге, что касается шлицов, посадки сцепления в идеальном состоянии. Нет ни единого намека на то, чтобы когда-то, несмотря на стук, что-то здесь износилось, разбилось, помялось. В целом все идеально. Значит, варианты эти все мы отложили. По поводу пружин, зазор здесь правильный, пружина достаточно жесткая, я не думаю, что с ней будут проблемы. Этой тем более, зазоры остальные все в норме. То есть подшипник мы напрессовали задний новый, передний, ну, так сказать, с хвостовика, где сцепление на первичном валу, на входном. Мы приобрели, были польские, здесь все подшипники на валах стоят польские полностью в оригинале. Были приобретены один польский подшипник вот на заднюю сторону, а на переднюю приобрели японский подшипник. Вот его номер. То есть, но обратите внимание, в маркировке написано 6204 ДДУ. Это идет обозначение закрытого типа. Подшипник C3 это значение теплового зазора. Значит, в подшипнике. И C3 это очень большой зазор, то есть он имеет очень приличное качение и рассчитан на рабочую температуру до 200 градусов, там, по разным информациям, но по официально 200 градусов максимально, то есть у него номинальная температура должна быть за 100. И почему я его снял, вот сейчас решил приобрести другой, поеду заберу. Так как в номинальных режимах работы коробки, я боюсь, что он может не сразу выходить на свое нужное расширение, чтобы компенсировать этот тепловой зазор, который заводом заложен. А эта лишняя вибрация, она нам вообще ни к чему, тем более на ней находится диск сцепления и все вот эти вот вытекающие обстоятельства. То есть возьмем такой же польский, с такой же маркировкой. Маркировка на польском подшипнике должна быть... Если мне не изменяет память, по-моему, МУ. Я потом вставлю сюда картинку, привезу. Вот. Вот маркировка заднего подшипника. Вот ЦМ должно быть. ДДУ ЦМ. Это ЦМ означает первую ступень теплового зазора, самый маленький. Что нам в принципе и нужно. В наших режимах работы, температурном диапазоне его хватит. И мы компенсируем вообще максимально любые качения, что должно, по идее, значительно продлить ему срок службы. То, что закрытые валы подшипники на валах так придумали немцы. Видео по этому поводу уже есть. У многих Михаил их вскрывал, и я вскрывал, когда разбитые подшипники. Смазки там родной давно нет, там находилось такое же трансмиссионное масло, как находилось и во всей коробке. То есть сальники пропускают 100% масла, и все это прекрасно дальше работает. Значит, какой вывод мы в принципе сделали? Во-первых, мы проинспектировали, насколько это было возможно в наших условиях, диск. Мотоцикл пришел с Японии и не вскрывался в России еще ни разу. То есть коробка, судя по герметику заводскому, еще ни разу не вскрывался. Значит, какой вывод в принципе мы сделали по этому поводу? Почему стучало? Во-первых, подшипники были разбиты на первичном валу достаточно сильно, особенно передний. Это первое. И второе, недавно снималась коробка в Японии, и японец поменял сцепление. Диск сцепления. Этот диск сцепления, к сожалению,
неведомый зверек. Он неизвестного происхождения. В интернете здесь есть какая-то вот маркировка указана. В интернете никакой информации по этому диску нет. Диск новый. Толщина диска 6,3 мм на данном этапе. То есть в чем по нашей версии была причина? Во-первых, были разбиты подшипники, они набили себе канаву. То есть подшипник обойма мы когда вымыли смазку и просто крутнули их на валу, подшипник имел вот такое вот биение внешней обоймы. То есть шарики, во-первых, хрустели, уже был изношен слой. Они набили себе там канавы. И, в общем, подшипник точно был в мертвом состоянии. И плюс ко всему, вот этот диск, вот мы заказали оригинал, придет на днях оригинал, я обязательно сниму, покажу вам сравнение, разницу, в чем вообще суть. То есть вот у этого диска, несмотря на то, что он достаточно еще живой и толстый, можно было на нем ездить и ездить, вот на проверочном нашем таком искусственном подручном станке мы проверяли его биение. Вот если видите, где белый маркер задевает, а где не задевает. То есть мы подносили легкое касание, когда и диск, я обратил внимание, когда мы его сняли, вот смотрите сейчас фокус, у диска есть, вот видите, притирание очень неравномерное. То есть вот здесь вот диск касался, когда включалось сцепление. Вот здесь немного касался, а остальное все даже не притерто. То есть при вращении на валу диска он имеет вот такое вот биение. То есть диск вот туда-сюда вот так плавает. Вот эта вот тарелка неровная. Соответственно, вы понимаете, что если он имеет дисбаланс, то есть у меня нет такого точного оборудования, чтобы проверить его балансировку досконально, но он точно имеет биение, и если очень большой дисбаланс вносил диск сцепления на вал, плюс разбитые подшипники, то теоретически, когда мы собрали всю эту систему и раскрутили хорошо диск, у нас появились стуки очень похожие, прям детально похожие на те, что были на заведенном мотоцикле. Вот придет оригинальный диск сцепления, я вам запишу сравнение, мы посмотрим обязательно, насколько все это похоже будет друг на друга, что это за диск, какой придет в оригинале и как все это будет выглядеть. Посмотрим его биение, хотя бы не просто вот радиальное, а посмотрим на вот эти качения, будут они вообще в принципе или не будут продольные по валу. То есть сравним, в общем, я сделаю отдельное видео. Значит, корзина на пробеге 54 тысячи в идеальном состоянии. Есть кое-какие вот прижоги легкие. И я предполагаю, что это в принципе могло произойти как раз из-за того, что вот этот диск притирался неровно. Какое-то время на нем катались. Но в целом здесь еще даже как снова на токарном станке еще следы даже остались. То есть для этого пробега на 1200 аппарате корзина вообще находится в идеальном состоянии. Но диск как раз к этому времени, видать, уже умер, раз его заменили. Вот посмотрим, что будет с оригинальным. То есть вот такова наша версия того, что било, что от чего были стуки в коробке. Разбитые подшипники плюс неоригинальное сцепление за счет вот этого вот лютого дисбаланса. Были такие проблемы. Ну, теперь по этому поводу обязательно будет продолжение. Мы покажем вам, что, к чему мы пришли, соберем коробку. Я вот привезу подшипник, заберу, напрессуем. Валы все помыты. Все, соберем коробочку и уже потом на тесте проверим, помогло наше это все дело или нет. То есть еще вариант у нас, вот я говорю, первый был какой. Мы хотели разобрать вал первичный. Здесь нужно было измерять при замене подшипника
зазор вот этой шайбы. Но и умные люди подсказали, что здесь тепловые зазоры большие. И мы проверили микрометром и просто штангенциркулем, грубо даже. То есть все, в принципе, вернулось на свои места. Этой пружине не будет ничего абсолютно. Было просто желание снять вот этот стакан, снять шайбу. Во-первых, проверить, что она живая, пружинная шайба, которая... Проверить, что она живая, никак мы не проверим ее жесткость или усадку за это время, за этот пробег. Просто хотели приобрести новую шайбу и установить для того, чтобы увеличить прижим вот этой первой ступени, именно на демпфере. Но решили пока этого не делать, так как зазор здесь совпадает, у нас в целом все в норме. Я не думаю, что пружина настолько просела. То есть, почему я не стал ее трогать? Смотрите, в целом вал очень схож с 1150 серии. Очень сильно. Но здесь стоит дополнительная вот эта первая ступень, как они ее сами в принципе называют, первая ступень демпфера, которая имеет очень слабенькую вот эту пружинку для маленьких колебаний. И так как она была создана для того, чтобы уменьшить шансы на то, что разобьет вал от вибрации, там, дисбаланса диска и прочих вещей, то они, в принципе, она с этим справляется, потому что вал в идеальном состоянии, нет ни единого намека на то, что есть какой-то износ или шлицы подпорчены. Следовательно, если это все прекрасно работало, то значит и пружина работает и выполняет, в принципе, свои функции. Пока нет смысла ее трогать. Вот заменим подшипники, заменим диск обязательно на оригинал. Значит, в РСД указано, что были варианты, что при снятии корзины, да, ребята там где-то в Японии, где он делал, не знаю, вдруг у официалов, вдруг нет, могли, допустим, из-за дисбаланса, здесь же они жестко отбалансированы, вдруг поменяли местами что-то, если это имеет свой резон, то могли не попасть, допустим, туда, куда нужно, по балансным меткам, за счет чего тоже развили дисбаланс. Но в РСД написано, что корзина ставится в любом положении, так как каждая ее часть отбалансирована отдельно и ставится она, соответственно, в любом порядке, в каком вам хочется. Я имею в виду положении точнее. И никаких проблем с этим не возникает. Поэтому мы этот вариант откинули 100%. Вот остался диск, который и так куда-то бьет. Он имеет продольное качение. И навал, радиальные удары тоже у него присутствуют. Но их так четко нет у меня оборудования, чтобы это проследить и выявить конкретные цифры. И были разбиты подшипники. То есть вот все, что мы сейчас сделаем, заменим подшипники, новый диск, собираем коробку, проверяем. И уже следующее видео тогда вердикт вынесем вам, что, как и почему получилось. Ну а на этом пока все. Пока.